Здравствуйте, дорогие друзья! Такая тема. Принесли в ремонт блок питания с светодиодной лентой с дефектом, как сказали, свист под нагрузкой. То есть, когда лента работает, свистит, шумит, но работает. Вот. Модель его вот такая, 12 вольт, 3 ампера. Ну и давайте проверим дефект. Значит, включим его без нагрузки. Без нагрузки видим питание, светодиод работает, все светится, вроде как все красиво. Замерим напряжение. Напряжение также у нас будет 12 вольт. Все вроде как хорошо. Ну а теперь давайте подключим. Такая лампочка, обычная автомобильная, 20 ватт, то есть нагрузка будет на районе 2 ампер. 1,8 ампера приблизительно. Так, ну и смотрим дефект. Значит, что мы видим? Запуск пропадает, вернее работа пропадает блока питания. И лампочка еле-еле тлеет. То есть видно, что он не развивает напряжение. Ну и появился свист, который, я думаю, будет слышно в видео. Так, давайте попробуем перезапустить. Еще раз запуск. Ну а теперь что остается? Вскрыть его и посмотреть, что с ним произошло. Очевидно, как обычно в таких блоках питания вышли из строя электролитические конденсаторы выходные. Ну теперь давайте его вскроем, посмотрим. Так, вот виновник нашего торжества, конденсатор, который у нас раздуло, видно сразу. И теперь давайте его заменим. Так, один конденсатор есть, и второй конденсатор тоже есть. Так, давайте проверим остаточную емкость конденсатора. Сперва у нас будет вот такой. Так, как можем видеть, емкость 420 микрофарад, ESR 0,02 Ома. Этот конденсатор вполне хороший, еще он будет работать. И теперь давайте проверим вот этот. Ну, как видим, 41 пикофарада, то есть этот конденсатор все, труп, он свое отжил и пора его заменить. Так, в запасах нашел другой конденсатор, он правда не новый, откуда-то выпаянный, но давайте его проверим. Я думаю, что он нормальный. Ну и посмотрим, можно ли его использовать. Так, ну и как видим, 980 микрофарад. И ESR практически 0. И как видим, нагрузка наша работает, все хорошо, ничего не звенит, ничего не пищит. Все работает хорошо, можно собирать, но прежде чем собирать, мы его отмоем. Все, как видим, нагрузку держит, все хорошо, и напряжение у нас при этом 12,2 вольта. Вот, что говорит о том, что все хорошо, блок питания можно отдавать. Впереди ожидаются еще другие более интересные ремонты, так что подписывайтесь на канал,